Так, народ, всем привет. Хочу поделиться впечатлением. Вот эти вот втулки. Вот поставил, езжу уже на них целый год. От весны до весны проездил. Вот. Втулочки корейские от Kia. Ни разу не скрипнули, не пискнули, не хрюкнули, не квакнули. Вот, ездю, горь не знаю. То есть целый год проездил и 20 тысяч километров. Давайте с другой стороны покажу. Так, вот они. Те, как говорится, те же яйца, только справа. Давайте свет включу. Вон поближе-то показать-то их. Не видать отсюда? Не видать. А вот они. Стоят родимые. Хоть бы что с ним случилось. Стоят себе и стоят. Кому интересно, вот их номера. Вот втулка стабилизатора. Вот. И скоба к ней. Вот. Еще один момент. Вот родные оригинальные скобы. Вот смотрите. На них проездил я год. И вот смотрите, где выработка у них. То есть вот по этой поверхности. То есть скрипят они вот здесь вот. Вот здесь сверху скрипят. Нихуя они вот здесь вот не скрипят, блядь. Как все думают. Они скрипят, блядь, вот здесь снаружи, блядь. Так что то, что АвтоВАЗ придумал, блядь, приваривать к стабилизатору, все это полная лажа. Как они скрипели, блядь, так они и будут скрипеть, пока они, блядь, не сделают нормальные скобы, блядь. И нормальные, блядь, втулки. Такие, как, блядь, на Kia, блядь. Вот вторая втулка. На ней такая же история. Вот внутри она нормальная. Износа там нет ни хера. Весь износ идет снаружи. Это, кстати, втулки мне ставили по гарантии. Тойотовские, что ли, они. Ну вот они. Ну они вон. Но нет там никакого износа. Они были прилипшие к стабилизатору. У них весь износ идет снаружи. Скоба то же самое. Все, вот здесь вот все истерто. Так что вот так вот. Пока все. На этом у меня. Если какие-то вопросы там, пишите в комментариях. Ставьте лайки, подписывайтесь. Всем пока.